Крышки нету. Секунду. То клиентский. Все. Не, нету крышки. Просто был когда-то такой этот. Я что? Короче, скалу надо придумать. С чем? Скалу. Вот как-то его поменять, ну, нормально. Слушай, а ты можешь другой сможешь разобрать, так чтобы не было видно? Угу. Я думаю, может типа это, у нас есть набрать колонки, может ее забрать, плату перекинуть, и женщине дать продукцию, просто с помощью платы. То есть третий?